Хуан, какого хрена мы тут делаем? Прятаться лучше на виду. Что? Говорил я не ходить. Говорил ведь. Кому? Кларе? Хуан, что происходит? Она у него, Дани. Она у него в плену. Клара. Кастильо хотел поговорить наедине. Сказал, что Либертад победила. Что он хочет красиво уйти. Просто нассал ей в уши. Псы Кастильо разгромили наш конвой, едва мы причалили. Срань. Что теперь? Мы вторгнемся на частный остров Эль-Пресиденте. Спасите, выпустите меня, я Кто все это? сделаю! Чеченцы называют это слон. Перекроешь кислород, жертва мать сдаст. И расскажешь что-нибудь упоротое. Какой твой размер? Супрема или без? Пойдем тихо. Каждый солдат на острове отобран Кастильо, так что держи дистанцию. Это элитные убийцы, понимаешь? Я готов. Я найду укрытие. Ты иди в дом. Думаю, они сейчас за столом. Оставил меня у огромной скалы. Зашибись. Все хорошо. Все будет хорошо. Хуан, я у дома Антона. Чудно. Я на позиции. Тебе нужно перебраться через стену так, чтобы тебя не заметили. Ты как пантера, Дани. Ты неуловима. Полезные советы есть? Ворота наверняка заперты. Найди ключ, Дани. Представь, что ты пантера, обученная вынюхивать ключи. Только засадить пулю Кларе Гарсии промеж. Подкрепление нам тут ни к чему. Частные виллы всегда окружены высоченной стеной. Этот-то ключ мне и нужен. Адьос, подкрепление. Вот так. Хуан, я внутри. Понял, Дани. Надо ускориться.
Кто знает, что Кастилью творит с Кларой. Спокойно. Не забывай, что тут повсюду рыщут элитные убийцы, и униформа тебе не поможет. А если тебя обнаружат, Кларе конец. Черт, верно. Спокойно, Дани. Я с тобой. Там... Блин, Клара. Где же ты? Значит, мне не показалось. Подкрепление нам тут ни к чему. Дани, глянь на втором этаже. Я вижу там движение. Ясно. Грасиас. Это опять этот шум.
Хватит глазеть. Сядь. Дани, садись. У мамы было правило не лгать за столом. Скажу тебе правду. У меня острый лейкоз. Я узнал 13 лет назад. Был один врач. Обещал мне то, что всем нам так нужно. Время. Но этого было мало. Да, Диего? Папа, я не хочу это слушать. Нужна была страховка. Но я терпеть не мог детей. Мария же умела убеждать. И вот ты со мной, Михо. Тебе уже 13. Что было дальше, Диего? Вивиро не сработал. Когда? Полгода назад. Мисс Кондоленсьяс. Не лгать за столом! Я умру, но он доведет дело до конца. Верно? Правда или ложь? Всегда правда. Ты просто чудовище. А вот это правда. Дани, следи за моими движениями. Я взял в плен Клару и думал, что победил. Если бы не сын, я бы никогда не увидел очевидного. Это ты, Либертат. Я повстанец. Не лгать за столом! Ты легенда, о тебе все говорят. Ну же. Ты их надежда. И станешь? Моей надеждой. Ты шутишь, да? Ты не понимаешь. Сказал же, уходи. Все из-за тебя. Я пощажу ее, если ты станешь моим генералом. Ты будешь моей легендой. Моей, Дани Рохас! Почему ты так жаждешь разделить нас? Истинные, ложные, мы все яранцы, блин! Позволь нам самим делать выбор. Ты просто умирающий старик. Бедный мальчик, твой разум отравлен его ядом. Не вижу Антона, стреляю в мальчишку. Хуан, С кем ты говоришь? Все, я стреляю. Хуан, нет! Диего! Сюда! Давай! Давай, пригнись! Пригнись! Я попал в него, Дани? Хуан! Клара ранена! Нет, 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 нет! Дани, ну что там? Мертва! Хуан! Хуан! Дани, ¡Come mierdas! аккуратно, Дани. Нужно укрытие! Да ответь же, Хуан! Hijo de puta! Хуан, да возьми ты трубку, сука! Черт! Давай, цикло, покажи, что умеешь!
на сегодня трупов, Дани. Кастильо убежал в столицу. Остров теперь наш. Я жду тебя во дворе. Хуан! Что случилось, Дани? Мы не договаривались стрелять в парня. А тебе не плевать на этого богатенького Мукосо? Ты думаешь, я кретин? Тебе насрать на мальчишку. Ты не хочешь, чтобы все закончилось. Мы были близки к цели. Он такого не заслужил! А я говорил, что ты станешь такой. Подсядешь и не слезешь. Как и я. Я не такая, как ты. Пока что. Клара мертва. Но у нас есть гнездо Орла. Отсюда начнем наступление на столицу. О чем ты говоришь? Ты прекрасно понимаешь, о чем я говорю. Хочешь или нет, теперь ты Хефа Либертат. Так что или уходи сейчас, или веди нас к победе. Мы не договаривались стрелять в парня. Куда это ты? Закончить дело Клары! Клара об этом мечтала. Когда мы познакомились, я хотела свалить из Яры. Но она рассказала мне, за что мы воюем, объяснила очень доступно. И воевать вместе с вами — это круто. Правда, круто. У меня есть вы. У вас я типа того. Старые, молодые. Да пофиг. Я люблю вас всех. К чему я все это? Мы победим. Я обещаю. Черт, ну ты прям оратор. Ага. Вау. Дани, Клара была хороша, но мы примкнули к Либертат не просто так. Мы с тобой, Хефа. Пора вернуть свою страну. Дани, Слава Либертат. Вива Либертат! Сеньор Президенте, для вас тут слишком опасно. Либертат окружает столицу. Нужно, чтобы отсюда был виден закат. Sì, signor Presidente. Яранцы должны видеть горизонт на каждом перекрестке. Корабли уже наготове. Если сейчас отплывем, вы из Диего... Стиль здесь неправильный. Нужен Перейра, не Ван Ален. В Эсперансе не место арт-деко, которым отец был одержим. Вы все подмечаете, сеньор Президенте. Прошу, послушайте. Отправьте хоть мальчика. Хватит! Ну как же так? Разве не видно? давай займемся площадью. Добавим модернизма, как у Женере. Что ж, Дани, погнали. Знаешь, почему я помогал Кларе? Она знала, как быть. Она не была похожа на меня. В мире слишком много Хуанов, слишком много Антонов и, возможно, слишком много Дани. А таких, как Клара, всегда не хватает. Ну что, Дани, готовы развалить страну? Битва за Эсперансу началась! Наслаждайся каждым ее мигом, Дани! Я вспомнила, как Клара в похожих обстоятельствах заявила, что мне место в супермаркете у Янки. Да она просто шутила, Дани. Она прекрасно знала, кто ты. Еще она сказала, что не успеет увидеть новую Яру. Клара делала все осознанно и понимала, на что именно идет. Тут должна быть она, а не я. Нормально, что ты по ней скучаешь. Только не утони в этой тоске. Захватим Эсперансу. Ради Клары. Вива Либертат! Слава Либертат, мать ее!
Глянь, какая красотень. Ха-ха, просто прекрасно. Вамонос, Асера! Мы здесь загостились. Эй, не крави мои реплики. Дани, заряды взорваны. Я проложила вам двоим путь в Эсперансу. Но бойцы Кастилью не сдаются. Готовься. Смотри в оба, Пауло. Конечно. Давай навестим Эль Президенте. Дани, радио Либертад вещает из Эсперанцы. Ясно, пас. Безбожен и напугнул срачки. Зато революция, вся херня. Да он в норме, Дани, не парься. Мы намутим крутой трек. Прямо гимн разрушения. Пришло время говорить правду. Слышу тебя, Елена. Мы зачистили периметр. Ла-Мораль вас прикроет. Либертат чертовски благодарны. Знаешь, Ханрон сейчас была бы в восторге. Выходим на битву. Да, выходим. Дани, ты как там? Готова ко всему, фартовая. Никогда бы не подумала, что дважды буду штурмовать столицу. Дани, это будет хаос. Такое, что и представить сложно. Но запомни этот момент. Мы творим историю. Если тебе все-таки удастся добраться до башни, помни, что война закончится. Когда все будут свободны. Тихо, тихо. Нахер этот сраный танк! Мерда! Здесь чисто! Продолжаем наступать! Гуан! Елена! Останьтесь! И чтобы мышь не прошмыгнула! Черт! Дани, нас накрыли! Где ты сейчас? Эспада! Что происходит? Тут авиация Антона! Повсюду чертовы вертолеты! Не высовывайся! Я скоро буду! Дани, У тебя опять летят! Пауло! Готовы? Нам нужно добраться до Торе дель Леон! Тогда чего мы ждем?
Пол, займи позицию повыше! Си, Дани, я понял. Портовая, прикрой его! Будет как у бога за пазухой, обещаю. Эсперанца! Говорит радио Либертат и истинный голос Яры. Радиовещание свободно, и скоро мы освободим вас. Новые спады тут Передай, что я скоро. Борис, Яра! Борис! Колдует дальше! Охеренно! Слышал это, Кастильо? Ты вовремя, Дани! Ты справишься, Дани! Con paciencia pero segura, seguimos defendiendo lo nuestro, nuestra cultura, realeza. No tenemos tiempo para nobleza, la gente necesita valentía con destreza, fortaleza. Я добралась до башни. До логова сраного льва. Пора его завалить. Тут тихо. Умные солдаты поняли, что пора бежать. Остались только фанатики. Осторожно, Дани, его защищают лучшие из лучших. Да похер. Антон загнан в угол. Он способен на все. Готовься. Хуан, остынь. Хватит уроков. Си, уже выпускной. Увидимся. Пришло время всем истинным яранцам сразиться за свое будущее. Солдаты, Яра отдала вам все. Так ответьте ей тем же. Кастильо наверху. Тысячи трупов. Мой город в огне. Ты разрушила мечту о рае. Я и мой сын — это все, что отделяет тебя от власти. Я не диктатор. Ложь. Ты не Клара. Яра горит, а выборы никак не потушат пожары.
Мне было столько же, когда повстанцы убили моего отца. Не думал, что тебе придется пережить то же самое. Прости, Диего. Ты мой лев. Я делал все возможное, чтобы ты стал сильнее. Ты не убьешь его! Он все равно умрет! Последний урок, Михо. В жизни лишь одна вещь всегда будет истинна. Ты знаешь, какая? Смерть. Си. Защити его от своих друзей. От чудовищ. Хорошо. Обещаю. Ложь. Диего! Нет! Все будет хорошо. Не шевелись, Чамако. Все хорошо, Дани. Молчи. Чувствуешь? Это запах победы, мать ее! Твою мать, Хуан! Он ранил Диего! Ты это серьезно? Забудь про пацана! Пошел ты, он умирает! Или задело сердце, Дани. Он еще дышит. Фартовая, не знаю, много крови. Не двигайся, Дани. Мы идем. Ну же, Диего, не умирай, Чамако. Все хорошо. Все хорошо, Дани. Тебе повезло. Нет, нет. Отойди! Фартовая, ну что? Шш. Не хотела это говорить, но... Что нам теперь делать? Яре нужен лидер, пока мы сидим без выборов. Лишь одному из нас я доверяю. Не говори, что себе. Яра твоя, Дани. Lo siento. Нет, не моя. Я не политик, в этом шарила Клара. Может, ты еще. Мы здесь лишь потому, что не ждали, пока кто-нибудь другой решит за нас все наши проблемы. Когда тирания закон, революция порядок. Ты куда это? Яра ваша, не облажайтесь.